никогда э, спрашивают я всегда э, не знаю что, что ответить но э, постоянно выходит так что э, люди получают почему-то все что хотят но, но единственное что я вот могу что я знаю о, о том свете что э, совершенно совпадает с этой вот со всеми этими старыми книгами мертвых из тибетской, вот из египетской, сколько их там есть, еще даже что-то похожее у этих индейцев, и даже то, что вот это читают, скажем, псалмы, вот умер человек, ему читают псалмы в ночь, и вообще сутками напролет. это тоже ведь не зря, это тоже, когда этот только что умер, он еще все видит, все слышит, все знает, что тут происходит. И, как, и в, этом, но в это время он ошеломленный, как бы. Ему надо это читать, ему надо обязательно вот ему инструкцию давать, куда давать, чтобы ты не заблудился, в том э, хаосе кошмаров которого че, который человека ждет когда вот он э, умер и тут же начинаются вот эти все всякие вещи а когда э, но ну, тут, ну, тут есть одна такая структурированная штука что ему э, цвета снятся по мере убывания чистоты то есть сначала огромная такой масса моря прозрачного света если сразу умер за него уцепился с ним слился все, тогда ты уже попал на сразу, куда хочешь. В Нирвану, там в рай, значит, куда mm -hmm. угодно. Там уже можно, э, э, тут уже каждая религия имеет свои концепции в этом смысле. Вот. А вот. если нет? Ну, если нет, вот, вот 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 Если нет, тогда, значит, уже пропустил, не смог. Тогда уже белый свет снится. Это как бы э, собирание всех цветов и очень мощная белый цвет это смесь mm -hmm. всех цветов. Я еще помню, там Ньютона когда-то в школе такое. А если белый следующий день, как бы по дням все, ну, видится, умрет, тогда уже начинаются цветные. И как... по спектру. Фиолетовый это... Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. И вот от фиолетового, и пошло вниз. Фиолетовый этот цвет, остроумия, ума, который настолько высок, что он остроумный. А дальше еще ниже следующий день это синий цвет. Uh -huh. А синий это уже просто ум. Ну, понимание. Вот я могу это все понять. Ну да? вот расшифруй дальше голубой и так далее. Вот, а, а, а голубого и оранжевого нету. Там только пять цветов. Это голубое, это... Ну, например, у немцев вообще голубого нет. <laughs> В спектре у нас семь цветов, у них 6. То есть голубизну не признают. Нет, найм. Хорошо. Это зависит, например, от того, любопытная душа, вот хочет ли она все эти цвета посмотреть или нет. Нет. От чего это зависит? А зависит от того, как разлагается твой мозг. Может, да, сначала вот он, он еще не разложился, он видит еще очень высокий. А высох высох. если умерла уже, например, с разлагающимся мозгом? Нет, так, не, не, не. определенная стадия. А при, мозг последним исчезает, он последним умирает, он потому что все может быть, сердце тебе тебя могут, это накачивать, все что угодно, сердце умерло, его вместо него тебе как-то там высох, не высох, да, что-то такое, все что, что угодно, только не мозг. Мозг умер, что, считай, что... считай приехал. Он последним вздыхает, и начинает он тоже этапами разлагаться. И ты тут, но ну, ну в это время строится твое астральное тело, следующее тело для для посмертной жизни, и, и ты хочешь не хочешь проходишь все эти цвета, все эти пять цветов. И ну и дальше уже и зеленый идет, а зеленый цвет это уже когда начинает твое астральное тело, оно уже тоже начинает как бы переходить в другой мир и начинает разлагаться. И оно тут паникует, и зеленый цвет, оно уже начинает как бы себя восстанавливать, пытаться. И э, тут уже, это уже даже не понимание, это уже пошли такие, ну, инстинкты, привычки на этом уровне. И э, желтый это вообще еще ниже, и красный, это уже там, этот цвет последнего Будды, это буддисты его называют, это Будда Амида по-японски, но ну, это из индийского Амитабха, он, значит, такой у них был этот, этот аватар этого ну, Аволоки Тешвара, значит, вот, как бы из, этой, из этого семейства Бадхицатов, будут бадхицат, то я знаю, кто, как там их. Вот, и тогда наконец-таки начинает человек, может пытаться понять себя на, на, любом уровне. Но мы читать вот эту книгу мертвых должны э, всю, потому что неизвестно, мы это не знаем. Он может сразу же, вопс, и попал туда надо. А все равно надо читать, потому что мы это не знаем. Он лежит, труп и все. Скажи, и надо ему все это под... В принципе, этим чтением мы помогаем определиться в дальнейшем. И, и даже не, не определиться, а пенделия мы даем что он Да, ну конечно, ты, ну, определиться, это такой дело. да, можно и так сказать, но если ты просто определяется он, он может определиться благодаря своим неизжитым инстинктам. Иди, на какую свинь, всю и действительно, какую-нибудь свинью, хлюшку переродиться, если жать, хотя а, а, -а, -а, -а. Ты всю жизнь будешь, будет потом хлеб, все подряд, все и хрят, ты будешь баба, ты еще пока, лета, пока, пока помрешь, да. Это, кстати, у меня в этой книге я и привел это вот дело. И очень хорошо, что я это самое э, считаю, что вот, знаешь, вот написал эту книгу, честно говоря. Она сейчас пока что только в интернете. Она ну, на, на, на моем сайте, этот кузовкин ПП Но там уже что-то что хотят, что-то ее. Э, ну я уж вот не знаю, вот это начинается это все бюрократия, все вот эти заморочки с этими бумаги нет, компьютер завис, там кто-то заболел, и вот это, не знаю, когда она будет напечатана, не будет, меня это мало трогает, честно говоря. Мне главное было да, хотя. Ну денежку-то, пожалуйста, ну денежку-то можно, конечно, им дать на бумагу, там на все, но они тут даже и денежку, вот когда вот этот альманах делали, да. и денежку дали, они все равно там сопли жевали, знаешь сколько. И до да, того еще надо было пень... погонять всё время копняками. Uh -huh. Это ж просто раздолбайство, честно говоря. Но, это... Но ну, печатным она уже будет, она где-то раза в три больше будет. Это ж в интернете висит, это как бы такой конспект ее. Uh -huh. Там есть пропуски, я уже сейчас даже вот читаю, вижу, там есть кое-что пропущенное. Там не, не связь, есть Это so просто будет. сделал тезисный говорят? Да, тезисный и такой, ну, конспективно-тезисный. А там она будет, если она дойдет до печатного издания, в mm -hmm. несколько раз больше, в три раза больше. Но если не дойдет, я ее в интернете дополню. Буду mm -hmm. тогда, тогда впихивать, впих да. И вот. быть, так. Да. И, и потому у меня, когда, ну когда вот эти Елены, честно тебе говорю, вот ну тоже раз в плечи. Вот как будто вот надо было мне сказать, рассказал, вот как, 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 и тебе как Да. Вот. Так что давай Все. アンカカーブ。<laughs>